Итак, друзья, хваленый ремень генератора Gates 1038 засвистел ровно через 3 дня. Также мной был ранее установлен ремень Contitech Elast, который проехал ровно неделю и завизжал ужасно. Сейчас по-быстрому покажу, как поменять ремень генератора и покажу, какой себе взял третий ремень генератора. Домкратимся, вкидываем колесо, берем набор инструментов, звезда Т20 и откручиваем подкрылок. И звездой Т30 откручиваем 2 нижних болта. Отстегиваем клипсы и вот таким вот образом загибаем подкрылок. Берем ключик на 13 и ослабляем гайку. Ну и снимаем старый ремень. Оригинальный ремень идет Contitech Elast Plus. В продаже их сейчас не найти. А устанавливать я сейчас буду вот такой Marel 1039 Elast. Обязательно сравниваем по длине. Устанавливаем новый ремень на место. Проверяем натяжечку. Запускаем двигатель. Свист полностью прекратился. Ну а насколько его хватит, время покажет.